Трудового рабства у нас было более 20 человек, по около 30 человек за эти два года мы их выявили. В основном жители северных районов. Это Семеновский, Городнянский, Щорский, Менский, Новгород городсеверские районы. Когда эти граждане нам рассказывали, где они работали, как они работали и так далее, выяснялось. Молдаване, прежде чем здесь вербовать людей на работу в России, искали там работу. То есть они, грубо говоря, приезжали в какой-то определенный район не буду называть область, вот, выезжали в определенный район, находили 5-7 фермеров, которым нужны работники. И обещали, что мы привезем сюда бригаду людей, которые здесь будут работать. Те люди, это есть уже как бы подвержено по материалам уголовного дела полностью, те люди, которые заказывали эти бригады, в полном объеме расплачивались вот этими вот так называемыми бригадирами. То есть отработано было, я не помню, наверное, человек 6 или 7 этих, так, если можно так назвать, работодателей, которые искренне верили в то, что эта зарплата полностью доходит людям. Сейчас начинается сезон, сезон обратно-летний, и я думаю, некоторые лица могут активизироваться и начать опять предлагать работу нашим людям за территорией Украины. Если такие люди будут, обращайтесь к нам всегда будем рады принять, рады будем пообщаться, рады будем выслушать и помочь. Люди хотят выехать официально на работу, значит, фирма, в которую они обращаются, должна иметь офис, должна иметь лицензию на трудоустройство именно наших граждан на за границей, должна иметь пакет документов, договоров с теми с той стороной, которая принимают наших людей на работу. Если человек приходит в фирму, грубо говоря, в гостинице да, снимается какой-то офис, и там нет никаких документов но это у, у этой фирмы, и людей требуют, чтобы они заплатили какие-то задатки всевозможные, это просто-напросто мошенничество.